Отлично. Сейчас будем ставить палатку. Вот, изначально хотел под палатку, думал, если будет снег, постелить вот этот тарпулин, вот, тен. Но так как у нас снега здесь нет, в принципе, и почва относительно сухая здесь, потому что дно есть из такого же материала, но оно немножко потоньше прокачано. Так что это мы используем как сверху накидку для палатки, чтобы было там теплее. Но это потом все покажу. Поехали. Палатка четырехместная, так что она подразумевает, что в поход пойдет не один человек, хотя бы два. И к установке одного человека не очень удобная. Вот два человека прям отлично будет ставиться. Это раз. Второе, почва с камнями, коле туда эти колышки не входят, потому что внизу камни. Ну, в принципе, ветра сейчас нет, ее не сдует. Сейчас я поверх натяну еще тен из тарпулина, и будет вообще пушка. Слава богу, ко мне тут дохренище. Ну вот, в принципе, и все. Швы сейчас проклею армоскотчем. Тот выход тоже будет также складываться, закрываться изнутри, можно скотчем опять же клеить. И все вам будет зашибись. Ну вот получилось у меня такое укрытие. Сейчас еще камушками получше обложить, чтобы уж точно не сдуло. Скотчем задний шов проклеил. Вот, так что сзади ничего у нас сдуть не будет. Короче, палатка 4,10 на 4,40. То есть на ширину больше, чем в длину. Так что спать я буду в ширину. Потому что в длину у меня, скорее всего, ножки замерзнут. Вот. Так что такая фигня у меня тут. Сейчас мы тут затащимся, все разложим. И все я вам покажу, как у меня будет здесь. Ну или ближе к ночи, когда посидим, потрещим, поужинаем и потом уже здесь будем. Ну вот здесь большой тамбур получается. Эти штуки можно тоже закрыть, как с той стороны.
и заизолирует себя вообще там полностью. Вот. А так тамбур, сюда вещи, если там дождь или снег, сюда вещи затащил, и все, уже они не мокнут. Уже отлично. Ну, мне кажется, это моя идея как бы такая шикардосная. Да, я варвар. Что с этого? Зато все быстро. Не надо коры собирать, бумажек толкать. Цена просто 300 рублей. Хватит при таком использовании на полгода. Что, дамы и господа, приобрел мачете, ни разу еще не рубил. Посмотрим, как это все вообще работает и работает ли. Скажу вам по секрету, охуительно работает. Охуенно просто работает, блядь. В принципе, теоретически, если как бы с большого замаха и попасть вот этим толстым, то можно, наверное, с 2 ударов вот такую херовину заколбасить. Да, если стоя. Отлично. Вот, по поводу ночлега. Что у нас будет происходить? У меня куплен коврик вот такой. Он 70 шириной, 180 длиной. А толщина 2 сантиметра. Она из двух этих ковриков создана. Ну и прошита как бы тканью. Вот. Думаю, как бы достаточно. Потом подумаю, а вдруг чего, да? Я еще надеялся, что здесь снег, как бы и вся фигня. И прикупил вот такой коврик. Это вспененный полиэтилен. Он тоже 2-сантиметровый. Идет матом 2 метра на метр. Вот. Но я с метра сделал 70 сантиметров, потому что тупо он просто никуда не входил мне. Такой как бы херь как бы нафиг не надо. Но вот сейчас я вам покажу, как все это разложу. И будем надеяться, что я тут как бы от земельки-то почки не потеряю. Ну вот получилось вот такое спальное место. Снизу полиэтилен вспененный, сверху пенка. Ну, короче, в сумме так получается 4 сантиметра. Ну, минус продавливание моего тела, ну, 3, наверное, точно будет. Как бы. А если на ковре сантиметровом спать, там и то полсантиметра будет. Так что здесь, мне кажется, более-менее будет комфортабельно мне. Это, кстати, зеленый ковер, я наврал. Он 2,10. Вот, длинный, получается, вообще пушка. Так что большой, конечно, по объему, но пушка. Специально выбирал длинный и широкий, чтобы прямо в любых условиях можно было. Его сложил и так, сидушечку сделал из него. Можно хоть кресло из него сделать. Так что как-то так.